Сильный порывистый ветер в Карагандинской области сорвал крыши с 8 зданий. Части кровли лишились несколько учебных заведений региона. Госпиталь, управление внутренних дел и ЦОН в Шахтинске пострадали от ветра и крыши жилых домов. Есть случаи, когда сорвавшиеся с дымоходов кирпичи повредили автомобили. В Караганде наблюдается усиление ветра до 16-20 метров в секунду. В некоторых районах порывы достигают 34 метров в секунду. Перекрыты участки автодорог. В связи с ухудшением погодных условий закрыт участок дороги Темиртау-Осакаровка для общественного и грузового транспорта, а также участок дороги Осакаровка-Астана для всех видов транспорта. Населению рекомендуется воздержаться от дальних поездок и походов.